смаху, ребят. Вот и я такой красоты раньше не встречал. А ты знаешь, мой друг, это не просто так. В этих узорах можно увидеть всю красоту нашей необъятной Родины. Какую-то еще такую красоту? А вот ты послушай, ребят, из детского сада номер 26 «Корабль». Песня о Родине. Встречайте Алису Попову, Карину Гарифуллину и Евгению Репину.